течение 1,5 месяцев мы с ребятами готовились к этому выходу, отрабатывали навыки установки разведческого подлагеря с различными элементами быта. Наконец наступило у нас время X, вышли на природу, на суточный бивак, посвященный и празднику первого костра, и Пасхи Христовой. И вот в течение 2 дней мы будем подводить итоги, насколько они усвоили информацию теоретическую и навыки практические, которые мы им давали в это время, а также выполнение творческих заданий. Приказываю открыть бивак, посвященный первому костру. Уже прошло 2 часа. Я, конечно же, и другие руководители стараемся где-то быть рядом с ребятами, не оставлять их один на один с этими заданиями. Через 15 минут уже прием первого этапа, который здесь проходит. Будем оценивать, насколько успешно ребята справились с задачей постановки своего подлагеря. Я бы хотел отметить следующее. Учитывая слабую подготовку новеньких и техническую, и, в общем-то, проблемы, конечно, с командным таким разведческим духом, здесь очень важно соблюсти такую золотую середину, такой баланс между тем, чтобы не делать за них всю работу, но с другой стороны и не бросать их один на один со своими трудностями, чтобы, с одной стороны, они были заинтересованы в собственном труде, они должны понимать, что за них никто не сделал, здесь нет ни родителей, ни бабушек, но с другой стороны, если они останутся без костра, без еды, без ужина, то, конечно же, у них может вообще пропасть желание в дальнейшем заниматься этой разведческой жизнью. Поэтому здесь нужно быть рядом и, конечно, наблюдать и при необходимости где-то и помогать. Но это должно быть очень дозировано по необходимости. Разведчик делу честному, трудный путь лежит перед тобой. Глянь же смело в очи неизвестному, твоим телом, мыслью и душой. Будь готов, Будь готов, будь готов, будь готов, будь готов, разведчик, будь готов.
Итак, ночь у нас позади. Погода, в общем-то, как ожидалось, немного испортилась, но все ребята, проснувшиеся в бодром духе, пребывают в хорошем настроении. Для многих это была первая ночевка вообще в жизни, и они, в общем-то, не унывают. Сейчас готовят завтрак, начинается приготовление к программе сегодняшнего дня. Но вчера мы приехали, была отличная погода. Ночью мы легли спать, было очень тепло и хорошо, но потом пошел сильный ливень. Некоторые вещи наши немножко пострадали. Утром мы проснулись, все вокруг мокрое. Ребята, конечно, немножко приуныли из-за того, что костер не получилось развести. Но в целом у нас все оптимисты, они веселые. Сейчас они идут на викторину, и мы тоже сейчас к ним присоединимся. Завершением программы нашего бивуака стала викторина по истории разведчества. Информация давалась заранее, ребята готовились. Многие показали хорошие знания истории, глубокие, и поделились с теми, кто, может быть, впервые соприкоснулся с этой информацией. Если реально смотреть на подготовку наших ребят, в целом мы с руководителями довольны программой, которая реализовывалась в течение суток, и нужно больше делать выходов на природу, более эффективно использовать летний сезон. Практика, которая как раз в этих выходах дается, она помогает развивать навыки самостоятельной жизни гораздо эффективнее, конечно, чем теоретические занятия в штабе.